Так как я инвалид, поэтому я имею право без очереди выступить. <laughs> Прошу вас, извините меня, конечно, но очень даже наболела. Два месяца у меня телефон не работал. Ко мне порывались в квартиру, чтобы его отремонтировать. Я объяснила Укртелекому, на горячую линию, нашим всем э -э руководителям, месяца его не включали порвалися все время в квартиру я никого не пустила потом они включают телефон 12 февраля как отключили так и включили а теперь они у меня заблокировали телефон мобильный и я не могу разговаривать у меня только один телефон yan na crucheu